Я прошу, чтобы ты проговорил нам так, как никто не мог говорить, ни я, никто другой. Проговори это слово нам, так, как дойдет до нас, так, как мы поймем, чтобы жизнь твоих людей изменилась к лучшему. Во имя Иисуса Христа. Евангелие от Иоанна 4:10. Иисус сказал ей в ответ, как мы назвали этот семинар, который у нас будет на этой неделе. Кто знает? Разумение чего? Разумение служения пастора как источник твоего благословения. Разумение служения пасторов. Это я не только о пасторе говорю, но вообще я просто как это основное, о чем мы будем говорить, но вообще-то имеется в виду служение всех, пятикратное служение. Пастора, учителя, апостола, евангелиста, кто еще там, пророка. Это все служители Божьи, как источник твоего благословения. Я буду говорить об этом 4 дня аж. Значит, это слишком серьезно. Это будет продолжение. Одно будет дополняться к другому. То есть я не могу закончить это ни за один день, ни за 2, ни за 3. Не буду заканчивать это. И на 4-й день я только буду стараться обязательно уже закончить. Так что это серьезное дело. Господь, открывай правое ухо в зале. Будьте исцелены и здоровы. Положите руку. Повелеваю ушам открыться. Начните слышать на 100%. Аминь. 10 стих говорит, о Боже мой, сколько проблем. Короче, чтобы у вас не было, просто держите связь с Словом, с Богом, Господь исцеляет вас, просто автоматически в зале. Много чего я не могу сейчас, я не хочу начинать называть, потому что Дух Святой двигается мощно в зале. Просто откройте ваше сердце, чтобы принимать. Просто принимайте связь вашей души. Иисус сказал ей в ответ, если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую. Если Иисус, вы знаете эту историю? Это история Иисуса возле колодца. Он пришел возле колодца и увидел там женщину, самарянку. Самаряне вообще-то считались как нечистые в то время Иисуса. И иудеи считали себя вообще-то такие, совершенным Божьим народом, что с самарянами сообщаться, не представительно, не солидно, как бы. То есть не принято. То есть они пренебрегали самарян. Но тут эта самарянка пришла, это было на территории самарян. То есть это было не на территории иудеев, это было на территории самарян. И Иисус пришел в их территорию и просит пить воду у самарянки. Она пришла, она увидела Иисуса, но она постаралась уйти в сторону. И потому что она думает, евреи же не любят с нами сообщаться, они думают, что мы нечистые. Поэтому, когда Иисус просила попить воду у нее, она вообще-то удивилась. И она начала говорить, но вы же с нами не общаетесь, чего ты просишь у меня воду пить? И Иисус говорит, эту фразу, которую мы только что читали. Если бы ты знала дар Божий, если бы ты знала дар Божий, и кто просит у тебя дать пить, то, что дальше говорится? Ты сама что? Ты сама просила бы у него воду жизни, и он дал бы тебе. То есть Иисус Христос говорит одну фразу, на котором я хочу, чтобы мы с вами остановились. Если бы
Знала. Если знала бы. Если бы ты знала. Вот эта фраза. На этой фразе я еще мы остановились с вами. Если бы ты знала, то просит у тебя. Если бы ты знала, но не только, что кто знала, но что дальше там написано? Знала дар Божий. Дар Божий. Не просто кто просит у тебя. Если бы ты знала дар Божий. Заметьте себе слово дар Божий. Если бы ты знала дар Божий. Алло. Мы живем поколение, друзья, людей, которые хотя мы ходим в церковь с вами. Мы поем в церкви, мы служим в церкви. Мы имеем столько благословения и даров Божьих, что мы живем в том же поколении, которое не замечает дары Божьи, который не знает дары Божьи, как эти самаряне, так же, как самарянка. То есть он говорит, если бы ты знала дар Божий, знаешь ли ты дар Божий сегодня? Друзья, насколько твое знание, какое у тебя знание о даре Божьем? Разумение. Разумение. Месяц разумения. Что ты знаешь о дарах Божьих? Что тебе известно о дарах Божьих? Насколько ты ценишь и высоко оцениваешь даров Божьих? Если бы ты знала, эта фраза есть фраза сожаления, огорчения Иисуса. Потому что Он говорит, если бы ты знала дар Божий, и кто просит у тебя дай пить, то ты сама бы уже теперь просила у меня пить. Слушайте, когда мы начинаем с вами знать дар Божий, дверь начинает открываться нам, чтобы получить то, что содержано в этом даре. Вы видите, фразу эту. Если бы ты знала дар Божий, ты сама бы просила. Ты бы просила. Незнание дара Божьего, отсутствие разумения о даре Божьем, оно не дает возможность действовать, двигаться, работать, выпуститься этому дару. Если бы ты знала, то есть когда она узнает, тогда ты просила бы, тогда она бы смогла видеть, что скроется там благословение для нее. Но то, что кроется благословение для нее, она не могла даже догадываться или принять, тем более принять это благословение, потому что она вообще не оценивает по достоинству этого дара Божьего. Позвольте мне сказать вам, что разумение пасторского служения или разумение пасторского дара, пастора как дара, именно разумение пастора как дара высвобождает именно то благословение, в чем вы нуждаетесь в вашу жизнь. Эта женщина нуждалась в воду жизни. Поэтому Иисус специально так притворился и делал вид, как будто это и Он нуждается в воде жизни. Воду. И просто навлек ее на разговор. Дай мне воду. И она говорила, у меня нет воды. Наша так говорит. Я не могу, как ты просишь у меня. Она говорит, вот то, что я прошу тебя как раз, это всего лишь повод мне указать тебе, что это ты нуждаешься в воду жизни. Это твоя нужда. Видите, у каждого человека есть нужда в мире. Он говорит, если бы ты знала дар Божий, ты бы знала также, что вся твоя нужда жизненная, вся твоя потребность жизненная кроется в этом даре Божьем, который ты не узнала. Ваше разумение и оценка и почет дарам Божьим, который Бог дает вам, открывает дверь тому, чтобы потребность вашей жизни
Bila viso Божье для вас через ваше познание, разумение этого дара. Ваша вся потребность, ваша вся нужда кроется в вашем разумении дара Божьего. В этом даре Божьем есть все. В этом даре Божьем есть ответ на твои проблемы. В этом даре Божьем есть решение на твоего вопроса. Поэтому Бог именно тебя привел к этому дару Божьему. Именно поэтому Бог создал ситуацию, чтобы ты попал к этому дару Божьему. Он знает, что твое решение в нем. Он не глупый Бог. Он делает все заранее планировавшись. Он знает конец с самого начала. Он знает, в чем ты нуждаешься. Он знает, что, где твой ответ, где твое решение. Он знает, что твой ответ в этом даре Божьем, который Он тебя приведет. Твоя нужда, ответ, решение на твои нужды, даре Божьем, который Он тебя привел. Однако же, это решение, этот ответ не доходит до тебя. Не дойдет до тебя, не высвобождается на твою жизнь из-за неразумения и неправильной оценки дара Божьего. Потрясающее слово. Скажите, мы живем вместе с разумением. Мы живем вместе с разумением. О, Господь, дай мне разумение. Открой мой разум, Господь. О, открой мое разумение. Дай мне видеть. Открой мои духовные глаза. Бакабурия бахаса кашая. Мы плачем, мучаемся. И Бог говорит, мы подобны на богача, на богатого, который просит: о, Авраам, попроси Лазаря или кого-то из неба оттуда, чтобы он послал. Пошли кого-то к моим родственникам на земле, чтобы никто из них не попал туда, куда я попал. А Бог говорит: ну чего мне послать с неба кого-то-то? Ну куда послать? У них там есть Моисей и пророки. Если их они не воспримут, если им они не поверят, то даже если кто-то идет с неба, не поверят. О чем это говорит нам? Небо не обязано ничего высвободить в твою жизнь, сколько бы ты не вызывал к небу, сколько бы ты не кричал к небу, сколько бы ты не постился, им ты не рыдал небу. Небо не обязано тебя ничего, пока ты не воспримешь Божий дар на земле. Это серьезное слово, друзья. Небо не реагирует, не обязан тебе. Вот почему написано в Римлянам 13, что всякая душа должна быть послушна, или как это повиноваться вышестоящей власти. Небо, земля, Бог ставит свой порядок на земле. Здесь на земле Господь расположил по земле дары, которые должны открыть дверь, выпустить ответы на твои потребности. А многие из нас мы хотим перешагнуть эти земные дары и бомбить небо. Мы хотим напрямую, я сейчас верю, это дело у Бога. Но веревай. Поэтому создается впечатление, что небо заблокировано. Железнобетон, или как говорит. Железнобетон. Потому что Божий принцип, он не уступает никому. Его порядок действует все время. Мы должны жить по его слову. Он не может быть неверный своему же слову. Поэтому он сказал этому богатому, 16, это 16 главе, да? Или какой главе от Луки? 16 главе от Луки. Он говорит, что если те, которые на земле, дары Божьи, которые я уже поставил на земле, пророки, Моисей, они там на земле, они есть дары Божьи, поставлены мною. Поймите, друзья,
Бог считается со своими дарами. Это уже, друзья, наша с вами проблема, если мы не считаемся с ними. Если Бог считается с человеком, а ты говоришь, тебе некогда считаться с ним, бродить тебе придется долго, друзья. Вам придется долго что делать? Бродить. Бог считается со своими дарами на земле. Почему я решил считать эту проповедь? Потому что сейчас у нас появляется много пастырей, много церквей в Киеве, много церквей по Украине, много церквей по всем. Значит, вообще, если вы любите себя, попрошу вас пригласить все свои 12, они должны слышать эту проповедь. Потому что все, кто набрал свои 12, уже является даром кому-то. Не только пастыря района. И эта тема настолько актуальная, что я не решился проповедовать эту проповедь, когда я сам один был пастором. Потому что кто-то подумает, что он о себе говорит. И есть некоторые малодушные, которые подумают, он должен, чтобы его посчитали, чуть не поклонялись. Но теперь, когда это у меня уже не стоит такой вопрос, но стоит уже перед вами. Потому что, помните, если вы наберете свои 12, кто из вас знает, что цепочка должна пойти. От каждого из нас теперь идет цепочка. Значит, от каждого из нас сейчас, у каждого из нас сейчас есть своя церковь, как бы. Свои группы, своя линейка, свое стадо. И эти люди все должны уметь посчитать вас, как дар Бога им. Вы есть дары Божьи, но ничего не работает в вашей жизни, и никакой даром не можете быть, если вы не подключены к основному дару. Иисус был послан как дар Божий. Когда Он ушел на землю, с земли, Ефесянам, 4 глава, посмотрите, 10 стиха. Иисус есть дар, первый. Никто не сомневается в этом. Евангелие от Иоанна 3,16. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал подарок, отдал Сына Своего Единородного. Иисус есть первый дар земли. Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Так? Но Иисус это признал. Евангелие от Иоанна, 4 глава, 10 стих, когда Он разговаривал с этой самарянкой, если бы ты знала дара Божий. К сожалению, Иисусу приходится вот так во многом и о ком, или как, о ком-то, о кое-кем, кое о ком. Боже мой, русский язык всех нас запутал. Иисусу приходится кое о ком вот так и говорит до сих пор. Иисусу приходится жалеть о нас с вами. Если бы ты знала дар Божий, но с этой самарянкой еще полбеды, потому что у нее не было Библии. И она никогда не читала, не слышала Евангелие. Но уже нам показано такой пример, чтобы нам не повторять эти ошибки. А мы сплошь рядом повторяем. Поэтому, чтобы люди, над кем Бог вас поставит, пастыря, которые Бог поставит над вами, и чтобы вы не повторяли такие ошибки, вот почему мы решили на духовном совете. И я сказал им, у меня есть такой проповедь.
Но у меня нету времени, если люди, я знаю, что людям это нужно, потому что много проблем начали появляться в церкви. У людей. Ведь у Бога уже есть ответ на земле здесь. Помните то, что я люблю говорить? Все, что тебе надо здесь на земле, оно находится у кого-то, у рука. Все, что тебе надо будет. Все, что тебе нужно, оно уже есть у каком-то даре, у кого-то, у какого-то дара Божьего. Все. Ты думаешь, что такое? Я призван быть миллионером. Никто же тебя не даст, никто не дурак. Да. Но есть кого-то, кого Бог уже поставил, который должен тебя словом, познанием Господа повести по этой дороге. Указать путь. И пределы достигаемости поставить тебе. Чтобы протяни руку на тебе. Как делать это. Поэтому Ефесянам, 4 глава, 10 стиха написано. Несшедший, он же есть и восшедший, превыше всех небес, дабы наполнить все. О чем речь тут? Несшедший, он же есть и восшедший. О ком речь идет? О первом даре. Он не шел как дар. Он был ниспослан нам как дар. Несшедший. Он же есть восшедший. Что он ушел, как первый дар. Но как это обидно будет, если он не только будет спасителем, но он будет как даром. Он был даром, и написано, что он ушел. Теперь, что нам делать? Или что другим людям делать? Вот почему и говорится в 8 стихе о даре также. Поэтому и сказано, восшедший на высоту, он дар, который, то есть восшедший, несшедший есть восшедший, так? Иисус как дар. Если он несшедший как дар, послан, дар, подарок дан нам, он же и восшедший, он вернулся туда. 8 стих написано, восшедший на высоту, пленил плен, и дал дары людям. Он знал, что он был даром для земли, для каждого человека. Поэтому он сказал самарянке, если бы ты знала дар Божий, он же хочет, чтобы мы, люди все, которые могли жить, имели ту же самую возможность. Иметь дар Божий. Получить этот дар от Бога. Поэтому, когда он видел, что он несшедший как дар, теперь ему нужно вернуться, восшедший. Он уже возвратился. Он восшедший, написано, пленил, поставив все под тобой и дал землю что? Дары. Он не забил. Бог не отменил это дело. Так что мы не можем никак говорить, Иисус только на Иисуса я рассчитываю. Нет. Вы не можете сказать, я имею Иисуса. Это то единственное, что мне нужно. Нет. Он был дар, когда он ходил здесь на земле. Он был физически. Он представлял Божьего подарок, Божьего благословения. Отец дал вам дар земли. Вам, ныне, Давидова, как это написано? Вам ныне родился сын земля Давидова, или какой там написано. И города Давидова. Вам ныне дар, несшедший дар, Богом данный дар. Мы приняли его. Но написано, несшедший, восшедший. Он уже пришел совершить свое дело искупления нам. Но все еще нам нужно дар себе. Здесь действующий на земле. Вот почему, когда он несшедший, восшедший, он отдал дары уже нам. Так что мы не можем уже говорить, нет, я только с Иисусом имею дело. Нет, Иисус знает, что еще нужны дары, кроме него. Он совершит дело
и порушил остальное даром, который он послал. И точно так же, как он говорил самарянке, он теперь с неба глаголит и говорит земле сейчас, если бы вы знали дары, которые я вам уже дал. Когда он ходил сам на земле, это был он. Дар. Но теперь говорит он сам о том, что он воскрес, не воскресший как дар, но он уже воскресший и дал дары людям. О, если бы Украина знала сегодня, что дары среди него. Бог дал дары к украинцам. Украина была бы счастливая страна. О, если бы люди, мужчины, женщины, соседи ваши, родственники ваши знали, что им не надо бежать туда направо и налево, что Бог, то, что они ищут, вложил в дары, поселки для них, гардероб и поставил на земле для них. Они бы меньше мучились, они бы меньше суетились, они бы меньше плакали, они бы меньше страдались. О, если бы вы знали дар Божий, вы бы просили то, что вам нужно. Он бы дал вам. Вы бы просили воду живую. Вы бы просили ответы на ваши нужды. Вы бы просили потребности вашего сердца. Если бы вы знали, вы бы просили. Ответьте всего мира на этой земле. Ответьте на проблемы всего мира. Ответьте на каждой нужде людей. Здесь, среди людей. Он дал что? Дары людям. Он дал дары. Дары с неба людям. Дары от Бога людям. Дары. Для чего дары даются? Если бы ты знала дар Божий, ты бы просил у него. То, что тебе надо в этом даре. Так что не просто пастор Василий, но пастор Ольга, пастор Сергей. Ну, хорошо, только и получишь. Все твои потребности жизни, все ответы на свои проблемы, все сомнения и вопросы, которые у тебя есть ответы в том даре, который Бог дал. Даже не надо достигать, не надо ему наезжать на него, не надо нависиться на нем. Если бы ты знала в разумении решения. Не в просьбе у него, не в молитве к нему, не в том, чтобы наезжаться на него или нависиться на него. Если бы ты знала разумение дары Божий, разумение дары Божий, разумение дары Божий. Уже есть ответы, решения, автоматические чудеса. Вот почему некоторые люди никогда не попадают к пастору на прием и уже получали просто приходя на церковь, на служение. Просто приходя на служение, уже получали автоматические чудеса свои, нужды свои, потребности свои, просто решаются автоматически. Потому что они душой и сердцем приняли дара Божьего. Они даже не успевают молиться о своих проблемах. Бог уже их делает. Вот почему мы не можем понять порой, почему некоторые люди уже в церковь ходят. Один год, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. И не могут исцелиться. Потому что они начинают привыкать к дарам Божьим. Дары Божьи для них становятся обидными. А люди, которые только что пришли первый раз, второй раз, третий раз, получают. Потому что они открывают сердце к дарам Божьим. И сразу воспринимают. И все вопросы решаются. Если бы ты знала, дар Божий, ты бы просила. Только в разумении уже половину проблем решены. Даже прежде чем просить. Это новые дни, друзья. Это новое время. Жизни нашей. Время разумения. Разумение дары Божьи. Как благословение твоей жизни. Разумение дар пастора.
как благословен, как источник твои благословения. Поэтому, когда здесь в этом Ефесянам 4 глава говорит, он говорит, что он дал дары людям. И 11 стих говорит нам, что это значит. Какие дары? Он поставил одних апостолами, других пророками. Кто-то сейчас слушает нас, меня, и это доходит до него, эту истину. И Бог исцеляет ваш грудь. Потому что у вас была опухоль или что-то в груди. И сам Бог делает операцию. Прямо сейчас положите руку и примите. Левый грудь, я думаю. И у кого-то тоже есть ногой проблема была. Вы получаете это откровение, сейчас вы открываете ваше сердце. И Бог сейчас реагирует сразу. Какие эти дары? Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями. Мы это знаем, мы много раз слышали. Это дары Божьи. Все служители Божьи, это есть дары Божьи. Но те, кого Бог поставил, как дары от себя лично, непосредственно, в первую очередь, есть апостолы, пророки, евангелисты, пастыря и учителя. Видите, Бог заботится о земле своей. Бог переживает о земле. Богу не все равно о том, что происходит на земле. Бог желает помочь земле. У Бога душа болит за землей, за каждого человека. Но если вы не начнете с его правилами и установками, чтобы знать, признать, воспринять и разуметь дар Божий, даже если у вас будет доступ непосредственно к Богу, очень часто мы молимся, мы думаем, что Бог не слышит. Он слышит. Он просто не может нарушить свои правила. Я вам дал пример этого богача из Лазаря. У него был непосредственный доступ к небу. Он уже был там возле неба. И говорит, пошли, пожалуйста, Господь, кого-то оттуда, из неба. Чтобы они пошли моим родственникам рассказать, чтобы они сюда не попали, где я нахожусь. И он говорит им, что, слушай, я считаюсь моими дарами. Если там есть Моисей и другие пророки, если их не воспримут, то даже если отсюда пошлю, не воспримут. Что это значит? Бог, мы то же самое, мы молимся часто. Вроде бы Бог не слышит, потому что Бог хочет что-то нам сказать. Измени твое отношение, пожалуйста, к такому-то служителю. Измени твое отношение к другому служителю. Это мой дар. Ты скажешь, это мой дар тебе. Бог скажет, это мой дар тебе. Это мое решение на твои проблемы и нужды. А ты говоришь, Господь, но он не прав. Он так поступил неправильно, не по-христиански. Как такой может быть твоим служителем? Ну, посмотри, что он сделал. Но он даже не похож на христианина. Он портит твое имя. Он даже не годится быть. А Бог говорит, ничего не поделает. Ничего не могу делать об этом. Я уже не могу, ничего уже не могу делать. Я поставил дары. Если ты с Моисеем и пророком не можете, если вы, Моисею и пророком, не можете слушаться, не можете верить им, не можете воспринять их, то ничего не могу делать. Вот где мы часто промахливаем, или как мы говорим? Промахливаемся, да? В настоящее время. Промахиваемся. Мы часто промахиваемся из-за этого. По этому вопросу. Мы теряем, и мы думаем, что происходит. Бог указывает на свой дар. Бог уважает свои дары. Серьезный вопрос. Серьезный вопрос.
Если бы ты знала дар Божий. Если бы ты знал дар Божий. А пока ты не признаешь, и пока ты не признаешь дар Божий, Он дал дары кому? Людям. А вы входите в число людей. Входишь в число людей. Входите в число. Людям, значит, и тебе. Людям. Дары, значит, Он уже дал. Теперь твое чудо, твоя победа, твой прорыв уже зависит от того, как ты воспринимаешь, посчитаешь, разумеешь и принимаешь этот дар. Это серьезная вещь. И это настолько серьезно, что я буду целые 4 дня говорить по 2 часа. Посмотрите дальше. Другое место Писания. То апостолы и так далее. Все понятно вам, да? Пастыря и так далее. И, конечно же, кто из вас знает, что когда мы посылаем, когда пастор, допустим, ставит кого-то, как его представитель, на 12, на домашней группе, кто из вас знает, что это есть тоже дар Божий. Потому что это получается часть этого дара. Пастора. Потому что он над кем-то. Потому что здесь только 5 написано. Апостол, пророк и так далее. 5. Они, если только 5 оставить, это будет слишком, они не смогут охватить все. Поэтому они поднимают другие, которые должны расширять. Это самое. Вот почему вы все есть дары. И вы должны себя нести соответственно. Но прежде вы должны сами сначала научиться ценить других даров, которые над вами. Откройте Матфея 10 главу. 10 главу. У кого-то были проблемы в глазах, зрение. И это доходит до вас, и Господь прикасается к вам. Матфея 10 глава. Если бы вы знали, если бы ты знала дар Божий. Если бы ты знала дар Божий. Теперь ответьте мне на такой вопрос. Почему 90% случаев, когда Иисус исцелял кого-то, или кто-то просит у Иисуса какое-то чудо, почему Иисус всегда говорит, по вере вашей, да будет вам? Или верьте ли, что я Сын Божий? Верьте ли, что я могу это делать? Верьте ли? Почему вы думаете, это Иисус сделал? А? Потому что вера – это дар Божий. Ты знаешь, что она не права. Потому что нужно иметь веру, дар Божий. Потому что Иисус – это дар Божий. Не вера есть дар Божий. Иисус есть дар Божий. Поэтому Он хотел возбуждать в них веру. Дар Божий. Вы не понимаете? Вы не поняли? Кто-то понял на самом деле. И Господь исцеляет вас прямо сейчас от кровопролития, от кровотечения. Бог исцеляет кого-то от кровотечения. То есть Иисус хотел, чтобы они уверовали, признали, уразумели. Если бы ты знала дар Божий, Он хочет, чтобы они уверовали, что это дар Божий на самом деле. Вот, потому что ты веришь в это, ты квалифицирован получить твое желаемое. Потому что в даре Божьем есть все твои ответы на все твои нужды. Поэтому как только что ты признаешь или веришь в этом даре Божьем, эти ответы высвобождаются тебе. Вот почему Иисус старается довести их до состояния веры в даре Божьем. Когда они только что доходят до этого и верят в этом даре Божьем, все, ты получаешь ответы. Потому что если бы ты знала дар Божий, ты бы просила. Потому что в даре Божьем ответы, решение, потребности твои находятся. Если это воспринимаешь,
Сердцем выпускается на твою жизнь. Проси мой. Вот почему Иисус об этом работал. Чтобы они веровали в Него. Чтобы они веровали в Него. Чтобы они веровали в Него. Даже люди, которые не квалифицированы. Иисус говорил этой женщине, по-моему, тоже самарянка, которая женщина, дочка бесноватая, которая пришла к Нему и говорит, я не послан, я послан к погибшим овцам Израиля. И ты не квалифицирована. Хлеб принадлежит только детям. Хананиянка, да, Ананиянка. И она говорит, нет, я узнала это дар Божий. Ты есть дар Божий для меня также. Она пророчески увидела и приняла. Потому что то, что это дар для нее также, это по пророчеству, да. Но это на будущее время. И она благодаря тому, что она узнала дар Божий, она приняла то, что должна прийти завтра сегодня. Друзья, твоя грядущая судьба, твое недостигаемое будущее может приблизиться очень быстро, только потому что ты узнал и ты воспринимаешь дар Божьего. Дар Божий приближает твое предназначение, твое недостигаемое будущее. Оно приближает годы к тебе. То, что ты мог бы получить через только 50 лет, когда ты узнаешь дар Божий, это приходит к тебе за день, за два. Вот то, что помазанники делают. То сейчас имеет что-то в своей жизни, которое он сам знает, что если бы какой-то муж Божий не пришел в мою жизнь, вот если бы я не попал на путь этого человека и не подчинялся бы, и не воспринял бы этого человека как дар Божий, как благословение, как помазанника, я бы не находился, где я сейчас нахожусь. Кто бы это сказал? Видите? Потому что это есть закономерности Ананиянки. Чьи закономерности? Ананиянки. Напишите это есть серьезные вещи. Да, может быть, и достиг бы этого. Может быть, и получил бы. Но Ананиянка имела бы право получить этого только после смерти и воскресения Иисуса. И после только наслаждения церкви. И только после церкви Иерусалимской. Только после возможности благовествовать язычникам. Призвание Павла. Получила бы. Понимаете, что я говорю, что это по-пророчески она получила это. В это время дочка бы уже умерла или погибла давно. Но потому что она узнала дар Божий, это познание, это разумение дара Божьего составила Иисусу выпустить на ее руки то, что она вообще-то не должна была получить. Но она остановилась на принципе Божьем, ухватилась за принципом Божьим. Если ты узнаешь дар Божий, если бы ты знала дар Божий. И она говорит, я знаю дар Божий. Вот. Я не сомневался в этом. Я стою, я знаю, что ты дар Божий. Для меня тоже. Потому что даже если крошки падают со стола, собака может кушать. Я знаю, что ты есть это крошки для меня, хлеб это для меня. Ты есть это дар для меня. Иисус говорит, о Боже мой, я такую веру даже в Израиле не видел. На, получи. На, получи. Разве это не класс? Это признание дара Божьего, разумение дара Божьего, почитание дара Божьего ускоряет Божью программу состояться в нашей жизни. Поэтому, если вы находитесь под кем-то, и вы не воспользуете этим моментом, ваши дети догонят вас, не дай Бог. Внуки, некоторые случаи. Так что, как мы воспринимаем даров Божьих, важно. Как мы воспринимаем, как ты, давайте придем домой. Как ты воспринимаешь дары Божьи, которые ты видишь каждый день?
пасторей, дочерней церкви, центральной церкви, служители, лидеры. Как ты воспринимаешь? Вот это почему, вот поэтому ты имеешь только то, что ты имеешь. Твое осознание, твое разумение, твое восприятие дало тебе это. Если хорошо, слава Богу, что тебе хорошо. Если не совсем, вот почему теперь доходит. И поэтому не позвольте дьяволу, потому что дьявол это знает. Он слышал, когда Иисус это сказал. Поэтому дьявол будет подсылать вам таких людей, которые всегда что-то любят обсуждать. А вот он не такой. А посмотри на такие поступки. А вот что он сказал. А вот он же все равно не знает об этом. Он живет себе в мире покоя. А ты подорваешь себе судьбу целую. Подорваешь себе самого целую судьбу и предназначение. Перекрываешь твое небо. Потому что ты говоришь, я теперь буду молиться только Богу. А Бог говорит, Моисей там. Пророки там. Если этим ты не воспринимаешь, молись. Я уже ответил, я уже дал дары людям, включая тебя. А ты взял этот дар и растоптал под ногами. Вот такой красивый обувь. Класс, Боже мой. Глаза попали туда сразу. Это пастора Лури такой. Видно, что она пастор семейного служения. Если вы будете так выглядеть все время, вся семья прибежит к вам, прибегут к вам. Вот дары Божьи должны видеть и выглядеть соответственно. Чтобы люди поверили тебе. А то они подумают, что ты самозванец. Люди голову тянут туда. Они от тебя посмотрят. Станьте, давай посмотрят на вас. Разве она не выглядит хорошо? Yes. Класс, правда? Да, спасибо. Так что подтверждайте это дело. Потому что есть некоторые дары Божьи, на самом деле, Бог знает, что они дары, но никто больше не знает. Есть некоторые дары Божьи, когда, если даже и сам Бог тебя пошлет, говорит, он сейчас идет. Когда он дойдет до тебя, ты говоришь, Бог, наверное, не он, что-то другое придет. Потому что ты сказал, нет, только если он Иисус, Иоанн Креститель, только тогда я его приму. Он же не Иоанн Креститель, Иоанн Креститель свое прожил. А это не, наверное, бомжа какого-то, Бог. Нет, очень мне кушать хлеб, я тебя не дам, иди отсюда. Нет, я дал Боже. Но я не поверю. Ты попрощай какой-то. Нет, может быть, просто я не знаю, как я туда попал, но кому-то это понадобилось, значит. Понадобилось, значит. Одевайтесь вот так, как вы хотите, чтобы к вам относились. Одевайтесь соответственно. Выглядите так, как вы хотите, чтобы к вам, чтобы вас воспринимали. Чтобы вас восприняли. Выглядите так, как вы хотите, чтобы вас восприняли. Если вы никакая выглядите, никакой, реакция к вам тоже будет никакой. Никакая. Вы думаете, зачем эти все плоские вещи говорят? Разве Бог это учитывает? Алло. Иисус Христос сам говорил, Евангелие от Матфея, 11 глава. Да. И говорит, Иоанн Креститель пришел, он не пил.
Он не кушал, или что там еще говорит. Он не кушал, он даже не одевался нормально. Он не ел, что он кушал, только мед кушал. Он не одевался, только это самое кожи, шуба одевали. Шкуры, да, шкуры. Но Иисус говорит, у меня нету его помазания. А Сын Человеческий пришел, есть, пьет и одевающий. Разве это не класс? Он не относил себя к Иоанну Крестителю. Он говорит, тот не кушает, это его проблема. Но я пришел кушающий. Ем. Я пришел, я пью. Разве это не класс? Он не говорит про одежду, но это ясно. Без этого так и понятно. Потому что когда его распяли, они чуть не воровали его одежды. Дрались, чтобы делиться. Разве это не класс? Он говорит так, что если ты хочешь быть помазанным Иоанна Крестителя, это твоя проблема, ты свободен. Но я пришел по стопам Иисуса хожу. Он говорит, подражай меня, как я отцу моему подражаю. Я Иисуса подражаю. Yes. Я последователь Иисуса. Я кушаю, я ем, я одеваюсь. Разве это не класс? И пью тоже. Евангелие вам в интерпретации. Мы должны уметь понимать Бога и Библию. Написано, если бы все было написано то, что Иисус учил и делал, что весь книг в мире не хватило бы. Поэтому мы должны через срок разуметь то, что не написано. Если он говорит, что Иоанн Креститель не кушает, не одевает, не то, но я это делаю, это шана, а нам должна что-то говорить о посланниках и о дарах. И когда речь идет о дарах Божьих, не написано Иоанн Креститель. Иисус был первый дар. В то время Иоанн уже умер, последующие дары, они только после Иоанна были. Вот мы. Мы должны быть как последователи за Иисусом. Поэтому даже у нас право подражать Иоанна не стоит. Потому что Иоанн, он самый маленький из рожденных женщин. А рожденный в Царстве Божьем больше него. Поэтому если Иоанн кушал мед, ты должен что-то лучше кушать. Потому что он самый меньший в Царстве этом. Если он что еще одевал шкуры одевал, ты должен лучше. Если он в пустыне жил, ты должен жить в квартире. Если он в шкуре, ты должен, одевать синтетику или как. Кожи, натуральные ткани, натуральные ткани, как у сестры Люды. У всех наших сестер. Потому что он самый меньший в царстве. А рожденный в царстве Божьем больше. Разве это не класс? Я думаю, это класс. Почему это нужно нам знать? Потому что не только пастор Сандей или пастыря есть дар Божий. Мы все тут уже стали даром Божьим, дарами Божьими. И нужно как-то нас себя предоставить своим 12, своим 144 и так далее, чтобы они могли принять нас ответственно. Чтобы они могли поверить, что мы есть дар на самом деле. А то скандал возникнет. Начнут драться в церкви. Почему ты этого не понимаешь? Потому что он не похож. Потому что я не могу поверить. Скажите, это новое время. Новый день. Новое разумение. Мы есть последователи Иисуса, правда? Матфея 10 открыли. Вроде бы я на этом остановился, не? 40 стиха по 42. Кто принимает вас, принимает меня. А кто принимает меня,
принимает пославшего меня. Разве это не класс? Иисус ставит нас на одном уровне с самим собой. Кто принимает вас, принимает меня. Одинаково. Одинаково. Он не говорит, кто принимает меня, принимает вас. Нет. Не надо, чтобы они меня приняли. Потому что никто меня не может принять, если сначала не примет вас. Вы не поняли меня? Посмотрите еще раз на это 40 стих. Он не говорит, кто принимает меня, принимает вас. Он наоборот поставил. Принимающий вас. Вы важнее. Вот о чем он говорит нам. Есть масса людей, которые хотят принять меня. Но я не хочу, чтобы они меня приняли, потому что никто не достоин меня принять, если он вас не примет. Моя оценка людей будет зависима от того, как они будут вас принимать. Тогда я буду знать, я приму их или нет. Так что Бог не говорит, принимающий Иисуса должен принимать вас. Нет? Иисус говорит, не нужно, чтобы меня видели. Не нужно, чтобы меня приняли. Моя оценка, принимают ли они меня или нет, это если они вас примут. Если вас не принимают, я не пойду к ним. Если тебя не примут, они не имеют права просить меня прийти к ним. Вы не понимаете, что я говорю? Потому что это новое мышление, новое разумение я приношу вам. Так, чтобы вы думали не так, как мы думаем раньше. Что не принимающий вас, не принимающий меня и так далее. Мы думаем, что это Иисуса принимал. Нет, это нас принимают. Мы важны. Иисус этим самым хочет вам и ученикам всем нам указать нашу важность. Насколько высоко Он нас ставит. Принимающий вас принимает меня. Если они говорят, что вы недостойны, чтобы вас, если они говорят, то ты, я тебя не могу принять. Иисус говорит им, значит, и вы недостойны, чтобы я пришел к вам. Мой знак, чтобы знать, вы достойны, чтобы я вас принял или нет. Это если вы примете его. Вот он мой служитель, он мой дар здесь на земле. Поэтому, когда он говорит, принимающий вас, принимает меня, это значит, принимающий дары мои. Вас как дары. Принимающий эти дары. Только к тем я приду. Алло, слушайте меня сюда. То настолько Иисуса вы будете иметь, зависит от того, насколько вы принимаете дары Его. Столько Иисус, разумение Иисуса придет к вам, столько откровения Иисуса придет к вам, столько благословения и личность, откровения Иисуса, явления Иисуса у вас будет столько, настолько вы воспринимаете пославшего, посланник дары Его к вам. Вы понимаете меня? Поэтому он говорит, что принимающий вас должны принять, не меня. Заметьте мою разницу. Да я делаю ударение. Нашу я делаю ударение. Вас должны принять, не меня. Вас должны принять. Вы дары для них. Вы дары для Украины. Вы дары для Киева. Кто тебя не примет, не достоин принять Иисуса. Вот о чем речь. Мы настолько важны для мира и для Бога. Мы вот настолько мы важны. Принимающий вас как дары, только тот и меня принимает. Поэтому автоматически не принимающий вас Иисуса, Иисус не может войти к таким людям. Иисус не может войти к таким людям.
Кого нужны, чтобы люди приняли? Кого? Меня. Нас. Потому что мы дары. Мы дары. Я дар. Принимающий вас. Смотри на себя по-другому. Принимающий вас. Тебя. Принимает Иисуса. Если кто откроет дверь для вас, то дом войдет Иисус. Тому войдет Иисус. Кто отвергнет вас, то Иисус вычеркивает, он не войдет к нему. Того Иисус вычеркивает, он не войдет к нему. Потому что, почему и потом Иисус в этом же 40 стихе потом объясняет то, что он имеет в виду. А кто принимает меня, принимает пославшего меня. Что он имеет в виду? Этим самым он говорит, что потому что именно так Бог Отец поступил со мной. Он говорит, что кто примет меня, принимает. Он не говорит, кто примет Бога. Бог не послал меня и говорит, чтобы люди перешагнули меня к нему сразу. Нет, он говорит, если кто примет меня Иисуса, то принимает Бога Отца. Поэтому я тот же самый отношусь к вам. Я не позволяю им перешагнуть вас и попасть ко мне. И вы настолько важны, что Иисус не позволяет, чтобы вас перешагнули. Даже если они хотят попасть к Иисусу. Даже если они заявляют, что Иисус, мы так тебя уважаем, давай я этого перешагну, не обидится. Они он не обидится. Но я же ради тебя, за счет тебя перешагнул его. Иисус говорит, нет. Если ты его не воспримешь, ты перешагнул его, значит ли я перешагну тебя. Вот о чем речь тут. Кто принимает вас, принимает меня. Кто принимает меня, принимает пославшего меня. Кто принимает пророка. Кого Иисус имеет в виду, когда он говорит пророка? Кто принимает пророка? Нас, дары. Пророк есть дар. Помните, какие было 5 пунктов? Апостол, пророк, евангелист, пастор и учитель. Вот почему тут говорится не о себе. Ударение, если бы он говорил о себе, ударение дальше, 40 стихе, 42 стихе, было бы о нем дальше, он бы это пояснял дальше. Но ударение и пояснение дальше идет о дарах, о нас. Поэтому он говорит, что кто принимает пророка, уже он тут не при чем, уже Бог Отец тут не при чем. Кого нужно было принять? Дары. В этих дарах заключены все чудеса, все ответы на нужды людских. Кто принимает пророка, во имя пророка, получит награду пророка. У пророка не человеки. Иди сюда. Я скажем, пастор Юра. Или пророк Юра. И Юра приходит как пророк. А ты говоришь, ну я же его помню. Водителем работал у пастора. А это Юра водитель. А, я понял. Ты получишь награду водителя. Worship дела. Или, это же Юра. Ну, мой сынок. Сынок. Мама ее говорит так. Сынок. Это же мне сыну годится. Сколько тебе лет? 30? 29. А мне 62. Мой старший сын как раз ровесник твой. Сынок, да. Значит, ты получишь награда сына. Ты его принимаешь как сына, только то, что сын может тебе дать, то и получишь. Но то, что Бог может тебе дать как дар пророка, как награда пророка, никогда не дойдет до тебя вообще. Кого ты воспринимаешь? Вот почему там не написано, кто воспринимает 12 апостолов, или кто воспринимает Иоанна, Петра, Якова. Имена там нет, потому что если там написано имена, значит, вы можете получить только то, что Иоанн может. Иоанна владеет. У него кармана что-то есть, он может тебе дать. Или Петра. Личность.
Кого ты воспринимаешь личность или дара? Василия или дара учителя? Кого ты воспринимаешь Ольгу или дара пастора? Кого ты принимаешь? Ольга. Ну, так ко мне приходят. Ольга молодец. Она не ожидала этого. Даже если это Ольга Анатольевна, кого ты воспринимаешь Ольга Анатольевна или пастор? Если ты воспринимаешь Ольга Анатольевна, вот, Ольга молодец, и все. Ольга Анатольевна, и все. Молодец, или что. Ты будешь только все то, что видишь, а это Ольга, Ольгу и получишь. Или то, что и Ольга и получишь. Ольга Анатольевна, это то, что ты видишь, то это то и будет у тебя. О чем это говорит нам? Кто воспринимает пророка, речь идет о том, чтобы мы не видели их личности. И чтобы мы не воспринимали их как от плоти. Чтобы мы не воспринимали их как по-человечески. Чтобы мы воспринимали их по их дару. Это критерия Божья для принятия помазанников Божьих. Чтобы мы воспринимали кого? Дар их, призвание их, должность их перед Богом. А не Саша, или Михайлик, или Николай, или Сергей, или Юра, или Галия, или Наташа, или София, или Василий, или Люда. Не человек. В этом шкуре Ольги не может быть Галия. В этой шкуре Галия может быть Валия. Но если это все есть дар пророк, Бог хочет, чтобы ты закрыл глаза на личность. Кто там? Ольга, в этом шкуре, или Галина, или что-нибудь. И воспринял пророка. Дара. Дай Бог вам разумение. Это серьезная проблема. Мы часто спотыкаемся. Именно, мы думаем, но я же воспринимаю. Но я воспринимаю. Ольга, София, да, пастор церкви. Я уважаю, никого не грубил никогда. Но все нормально. Нормально отношусь. Но ты, Бог видит сердца. Бог не смотрит на ухо. Бог смотрит на сердце. И по сердцу Бог видит, что ты воспринимаешь Софию. Ты воспринимаешь Василия. Ты воспринимаешь Ольгу. Ты воспринимаешь Юру, Сашу. Бог это видит. Поэтому тебя не бои. Перекрыто. Закрой глаза на Ольгу. Закрой глаза на Софию, на Наташу, на Галю, на человеческую сторону. Воспринимай дар. Мы уже никого не знаем как? По плоти. Мы уже никого не знаем по плоти во Христе Иисусе. Мы воспринимаем в качестве их дара. Качестве кого? Только когда мы воспринимаем не личность, а дар, тогда что мы получаем? Награда. Ты не можешь воспринять дар и не получить ничего. Напишите это себе. Ты не можешь воспринять дар и не получить ничего при этом. Это обязательно. Если ты воспринял дар, 100%, все. Что-то высвобождается от тебя в жизни. Высвобождается от тебя в жизни дар. Только сейчас у меня есть свобода сказать вам, что желательно для вас начинать воспринимать пастора Сандей не просто даже как пастор, но как апостола. Потому что я хочу помочь вам. Слушайте сюда. Потому что уровень восприятия определяет масштаб дарования, награды. А по тому, как они стоят, дары, на первом месте стоит апостол, а потом только пророк, а потом только евангелист, а потом только пастор и учитель. Кого ты воспринимаешь, ту награду ты получаешь. Поэтому меняйте этот менталитет. Перестаньте, если вы будете принимать пастора Сане как пастор, вы ограничиваете масштаба и уровня и качества
i kalishes vaše darovane, vaše nagrady. Já kаюсь в том, что я долгое время не хотел признаться в этом. Хотел быть скромным как-то. Страшно признаться. Да. Я хотел быть, чтобы никого не соблазнить. Но по масштабе откровению и разумению мы все должны стать на свое место ради того, чтобы людям могло быть высвобождено полнота благословения, полнота количества наград. Потому что то, что вы воспринимаете, то и происходит, получаете в жизни. Потому что здесь написано, кто принимает пророка во имя пророка, получит награду пророка. Кто принимает праведника во имя праведника, получит награду праведника. Видите? А кто и то напой одного из малых этих, только чашей холодной воды во имя ученика истиной, не потеряет награды своей. Видите? То, что ты воспринимаешь, соответственно награду и получаешь. Ты не можешь воспринимать ученика как ученика и получить награду пророка. Нет. Ты получишь награду ученика. Ты не можешь ее воспринять как учителя и получить награду апостола. Ты получишь награду только учителя. Но если ты ее воспримешь как апостола, ты получишь награду, ты никак не получишь награду учителя, ты получишь награду апостола. Разве это не класс? Да, я признаюсь, слушайте сюда, что даже в моей жизни, хотя я давно знал, что я апостол, но были периоды, которые я должен был дорасти. То есть, я был признан апостолом еще раньше, с самого начала, но я должен показать плод апостола. Я должен исполнить сначала и быть проверен служение пастора. И быть признан сначала как пастор. А потом, когда уже плод больше, чем просто плода пастора есть, и когда плод уже апостола есть, тогда я должен тоже дать людям принять это награду апостола. Если бы ты знала дар Божий, ты бы просила, что в чем тебе нужно, в чем ты нуждаешься. Если бы ты знал дар Божий, ты бы знал, что все, что тебе нужно в жизни, Бог уже дал тебе в этом даре. Потому что тот, который несшедший, вошедший, он пленил все под своей руки. Покорил всю землю в своей руки. Все благословения в своей руки. И отдал дары людям. Чтобы через только посредством этих даров, это все то, что он пленил, все эти благословения, все эти благодати могло достичь людей. Давайте станем и скажем: Господь, все, я меняюсь. Я меняю свое отношение. Спасибо за разумение. Все, что тебе нужно в этом даре, в твоем даре, он даст дары людям. Он даст дары людям. Все, что тебе нужно, чтобы состояться в жизни, дары, которые он тебе дал. Подними свои руки к нему и свои глаза к нему и скажи: Боже, я открываю свое сердце. Кому-то из вас надо каяться. Кому-то из вас надо покаяться. Кому-то из вас надо извиниться. Кому-то из вас надо просить прощения за неправильное отношение к дарам Божьим. За неправильное отношение к помазанникам. Если бы ты знала дар Божий. Если бы ты знала дар Божий. Если бы ты знал дар Божий. Ты бы знал, что все твои нужды в этом даре. Ты бы знал, что все ответы на все твои потребности в этом даре. Если бы ты знал дар Божий, ты бы не пренебрегал. Ты бы просил у него. Ты бы просил у него. Ты бы просил у него нужды твоей жизни. Откройте сердце, покайтесь за прошлые отношения, за несоответствующие отношения и за все то, что ограничивало вашего исполнения в жизни. За все то, что стало как преградой, за неправильное разумение, за неправильное
но понимание, за неправильное отношение. Попросите у него прощения. Кайтесь в этом. Поэтому давайте поднимем наши руки, мы сейчас будем молиться. Отец, ты здесь. Спасибо за месяц разумения. За то, что ты открываешь наше разумение. Я прошу, измени наши отношения. Измени нас. Мой Бог, измени наши отношения. Дай нам ценить то, что ты ценишь. Прошу тебя об этом, мой сын. О, Иисус, помоги нам, чтобы воспринять твой дар и так воспринимать свои чудеса также. Именем Иисуса Христа. Аминь. Дайте Богу славу. Воскликните Господу гласом радости. Слава Богу. Мне зачем-то дали микрофон. Библия говорит, открой уста, я наполню. Вы знаете, мне так понравилось это слово, что-то мне взорвало. Послушайте, мне недавно пришло откровение, что говорит, отцы ваши строили памятники тем, которые уже умерли. Этим самым вы доказываете, что вы дети их. Почему? Потому что когда во время Моисея роптали на Моисея, правда? А потом про Иисуса Навина говорили, не принимали Иисуса Навина, а Моисею памятник строили. Во время Иисуса Навина роптали на Иисуса Навина, а потом при ком-то строили памятник. А Бог говорит, слушайте, я так люблю землю, что во все времена я даю какой-то дар. Я никогда земли не оставлял, я даю какой-то дар. И ваше разумение, самое главное, это увидеть их прямо сейчас на земле и уразуметь и принять. Не потом строить памятники когда-то, не потом строить памятники, а сегодня в это время уразуметь. Вы знаете? И всегда люди в то поколение, которое они жили, это была болезнь, это была проблема. Они не понимали этого. Поэтому слава Богу за это. Я просто, знаете что, послушайте. Давайте мы благословим пастора как дар. Апостола Сандея, аминь. Давайте воспримем сегодня. Отец, во имя Иисуса мы благословляем апостола Сандея, как апостола, аминь. И во имя Иисуса благословляем. Во имя Иисуса благословляем. Во имя Иисуса благословляем. И говорит, да придут на него все твои благословения. И пусть этот дар, Господи, могущественно проявится. Мы участвуем, Господи. Мы веруем, мы принимаем, мы благословляем. И во имя Иисуса провозглашаем это, аминь. И говорим, Господь, мы как Ориарон, почитаем, поддержим это служение, принимаем это служение, благословляем это служение, поддержим дух, поддержим руки, поддержим служение во имя Господа Иисуса Христа.